Всем привет! Перед просмотром данного видео хочу попросить вас подписаться на канал Су На канале уже есть 45 подписчиков. Это девочка по имени Сузана, которая снимает различные подделки. На канале вы найдете, как сделать брелок или 4D открытку, а также птицу шарик или сетку для антистресса. Она очень ждет. Подписывайтесь. Еще мы гуляли, гуляли и нашли вот такую вот интересную штуку. Это, короче, как в Киеве фуникулер и мы хотим на нем прокататься только мы не знаем сколько это стоит но это как бы общественный транспорт здесь 50. такой злот 50 да. Ульговый, злот 50 на да, походу смотри ага в общем билетик стоит есть злот 50 поэтому ага. мы сейчас возьмем это называется наверное по вот это ну нам паперовой наверное или нет обычный ну там написано это типа по линке похоже а. Да? а вот ну давай хорошо Mám stále pohybové dvě štuky. Chceme je dobrá. to A tam nic není. Ne. Tak, нам выпадут отсюда билетики, и мы поедем. Ты карту достал, но что на этом не работает? Я не доставал карту, да, джинку я а. прошу в чайках А, да, я вас забрала. Вот, руководение билету. Прошу, вычонкать карты. Все. И доставай билетики, и сейчас поедем. Покажи билетики. Ну, обыкновенные билеты. Почти запотели. хочу. I don't need a reason to be by your side. No matter the season, our planets will be aligned. Got something to live for? It's so hard to find. Just live for the moment. Keep on running wild. If things happen when we we'll unite. Come on, get up to do it right. Don't worry about a thing. Close your eyes as you take to the sky. Get be going day and night. В общем, мы прокатились, нам очень понравилось. теперь проблема вернуться на друг... обратно на тот же берег. И нам нужно либо заплатить и опять проехаться, или же просто идти пешком. Я не знаю, что делать. Серьезно. Пешком на это далеко идти очень. там видно было, мост все, он уехал. Пошли. С окна. Было бы очень Ой, И уехал. А мы пешком возвращаемся. И мы уже на Врославскую набережную. Довольно-таки красивое место. Даже в Варшаве нет набережной красивой. Потому что в Варшаве, нет, ну что то там мосты какие-то есть. -то. Но нет вот такой вот просто красоты. Мне здесь нравится. Я думаю, этот город нужно посетить будет еще летом. Приехать, посмотреть, как же здесь летом. А думаю, летом будет намного красивее, чем зимой. Подошли уже чуть-чуть ближе к этому мосту. Сейчас думаем пройти пешком. Вот там уже старый город начинается, наш хостел. Или же проехаться просто несколько остановок с трамвайчиком, чтобы вот это вот все не переходить добро. А этот мост... А нет, он не раскрывается. Я думал, типа, нашем типа поднимается, что-то по ним проплывает. Ладненько, пойдем пешком давай. Пробки, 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 везде пробки, поэтому мы будем идти пешком. Нам еще осталось примерно 20 минут пройти пешком и уже будем в нашем костеле, подзарядим камеры, телефоны и пойдем дальше гулять в старый город. Всякие интересные арт-рисунки, мы находимся на какой-то площади, вот пришли оттуда, там тот мост находится. И сейчас нам нужно идти вон туда. Еще примерно минут 15 и уже будет наш хостел. И уже согреемся наконец-то. Может там будет какой-то чайник, чай такой, наверное, не будет мне в номере. Ну посмотрим, что делаем такой рум-тур. Вышли уже на центральную улицу, которая ведет к нашему хостелу здесь уже так поживее, уже машин больше, потому что там, где мы были, там вообще такая глухотень была. Какая-то галерея доминиканская. Довольно-таки большой торговый центр, возможно, придем сюда. Здесь такие стандартные для нас магазины, нью йорк Резерв, вижу, Сепфора, Страдивариус, Ван Граф, посмотрим, короче. А здесь уже такой настоящий центр Вроцлава. Уже центральная аллея идет. Мы сейчас по ней пройдем, сейчас вернем, наверное, влево, и там будет уже наш хостел. -то -то. Нашли довольно-таки интересный магазинчик. Пойдем посмотрим, что в нем. Какая же здесь красота Это Тарас Видоковый короче Мы на него обязательно поднимемся Это уже по сути сердце старого города Врослого Вот белое здание, это уже наш хостел. Уже подошли как раз 14.00, так что уже можно селяться. Если еще вид будет выходить на все, это будет вообще супер. Так, наш хостел осталось только найти вход в него. Или сбоку, или со двора, наверное, будет. Nie ma na parę minut. Nie na parę i Nie patrzę na parę minut. Nie patrzę na parę minut. Nie patrzę na parę mm minut. -hmm. Nie patrzę na parę minut. Nie patrzę na parę minut. Mamy dostęp do internetu, hasło to jest oscar 007. Mamy masę do Oscar. A mm. on, No nie wiem, ja to kupię. Może, jak zaczynam jakaś pomysł. proszę pytać. Rycerka jest całorobowa, zawsze tutaj ktoś jest. Tam jest dostęp do kuchni. Kawa i kawa jest w stanie, więc można jeszcze korzystać. Na rynku mm. jest salon. Есть такая система, нужно ставить ключик, короче, в двоечке, тогда лифт поедет. Вот а а угу. здесь, давайте включим свет. Так, и посмотрим наш номер 23. Очень приятный парень, я на рецепте, все хорошо рассказал. Очень понравилось. Вот наш номер давайте сейчас открываем. Он вот был открыт. И входим. Вот такой наш номер. Есть. Давайте рум тур сделаем, Подождите. что у нас здесь есть. Подождите. У нас здесь картинка. Два кровати. А мы брали совместную кровать. Или нет? Но они сдвинутые о я думал, типа совместное будет. Хорошо. Здесь у нас столик, короче. О, даже телевизор есть. Отлично. Здесь шторки, сейчас откроем. Ух ты, посмотри, какой вид. Супер. Отличный вид. Класс, мне нравится. и кейси. Здесь, значит, шкафчик давайте посмотрим. Ну, обыкновенный нормальный шкафчик. Ничего не имею против. Хорошо. Две кроватки. Хотя мы бронировали как бы одну совместную, типа, ну без разницы. Откроем здесь, посмотрим, какой здесь вид. Тоже довольно-таки неплохой трамвайная остановочка. Я бы здесь жил, если бы это была Варшава, так в центре. Хорошо, и теперь посмотрим нашу ванную комнату. Ух ты! Очень крутая ванная комната. Во-первых, она большая. Туалет душевая кабинка, умывальничек, большое зеркало очень удобное. Здесь что-то короче, верное было. Нет? Отпало. Очень хороший номер. Скажи. Да, тебе нравится? И мне нравится. Отлично. Хорошо. Сейчас будем заряжать все. И пойдем гулять. Дальше. Sky Tower. Говорила, Sky, Tower. Sky, Tower. Sky, Tower. Sky, Tower. Sky Tower. Пойдем гулять. лампочка еще. Yeah. Ну да, пледы там валяются.